Садыков Евгений Александрович. Работаю в энергетической отрасли на Приуфимской ТЭЦ, машинистом-обходчиком турбинного оборудования. Мой стаж работы на данном предприятии составляет 2 года. Чтобы получить эту профессию, я получил образование в Башкирском государственном аграрном университете. В детстве я мечтал получить такую профессию, которая будет востребована на протяжении всей трудовой деятельности. А энергетика – это отрасль, которая является основной для жизнеобеспечения населения любого государства. Получить образование в ВУЗе недостаточно, поэтому на протяжении всей трудовой деятельности я повышаю свой профессиональный уровень, много занимаюсь самообразованием. Самое интересное в моей работе – это общение с умными, грамотными людьми, которые обслуживают сложное энергетическое оборудование, познание нового, а также решение сложных профессиональных задач. Профессия энергетика, я считаю, будет востребована всегда. В настоящее время моя профессия очень престижна. Я планирую не останавливаться на данном этапе, а расти только вверх по карьерной лестнице и приносить пользу своему городу.